купил этот участок 2 года назад. Это коттеджный поселок, Соловьиное гнездо. Чем меня привлекло это место? Тем, что близко река, тихое место и близко от дома, где я живу в Воронеже. Ну, километров 14-15 отсюда. Дорога хорошая. Вот зимой чистят дорогу нам и на участке, и подъезд к коттеджному поселку. Я доволен этим местом. Вижу, что покупаются участки. Вот рядом со мной сосед купил в этом году. Дальше там тоже строился в этом году за моим домом. Есть вода, есть электричество. Есть все, что нужно для проживания круглогодично.